Мерабар, дошла еще четыре слова вдруг кому понадобится. Делинмек, продырявится. Истюбаши, верхняя одежда, пусть плюс головной убор. Белек, память, тергис, демобилизация. посталлар делинмиш. Постал это одно из значений, ну, солдатские сапоги. Посталлар делинмиш. Вот эти сапоги, что с ними стало? Продырявились. Делинмиш. Окла делинмиш. Продырявленный окла. О, ок это стрела, стрелой. «Бору» — делинмиш. бору? это труба в разных значениях. Труба продырявилась, например. Дувар делинмиш. Стена продырявилась. Итак, делинмеч. Второе. Юстюбаши. Юст это то, что на вас, ну и баш голова. То есть юстюбаши ваша верхняя одежда, то, что вы на себе носите, говоря по-русски. Истюбаши ертык бирадам. Ертык, то есть он был весь ветоши. Все, что на нем было, то есть на нем, плюс на голове есть там какая-то шапка была. Ертык порванный бирадам. То есть человек весь а, в какой-то там а, ветоши одеты. Все на нем порвано, непригодное для ношения. Истюбаши канды. Кан это кровь. Канды было кровью. То есть он весь был, весь был в крови. Истюбаши канды. И сверху, и снизу, то есть весь был в крови, говоря по-русски. Устюбаши хараб кельды. Он вернулся ну, полностью там в разорванной одежде. Хараб это рухлять, развалина. Устюбаши хараб кельды. Пришел, в общем, весь изорванный, измотанный и так далее. Белек. Есть, мы знаем слово хафыза, память арабского происхождения. Есть тюркское, судя по всему, белек память. белей моя память. Белим мизор ладым. Я напряг память. Вегатер ладым. И вспомнил. Ну, прекрасный фразеологизм. Белей зор ламак. Напрячь память. И последняя Терхис это демобилизация. Например, терхис Я демобилизовался. Терхис Я был демобилизован. То есть... ТЕРХИС ЭТМЕК – демобилизовать, ТЕРХИС эдильмек быть демобилизованным, ТЕРХИС в общем, все, армейская служба закончилась. ХЮКЮМЕТ БЕНИ ТЕРХИС ЭТТИ – здесь как раз активный залог. ХЮКЮМЕТ – правительство, власти, БЕНИ, МЕНЯ, ТЕРХИС ЭТТИ – демобилизовали. ТЕРХИС ОЛМУШ – он демобилизовался, можно использовать и как прилагательное, например, ТЕРХИС ОЛМУШ демобилизовавшийся человек, или ТЕРХИС ЭДИЛМИ Бир Адам, демобилизовавшийся человек, там, мужчина и так далее. Не забывайте ставить лайки, пишите комментарии. Ну и, конечно, подписывайтесь. Хайди, бай-бай.